Январь 1969 года. Борис Волынов на орбите. Союз-5. Второй день полета. Переговоры с ЦУПом идут штатно. Техническая телеметрия, доклад о самочувствии, отчет по программе экспериментов. И в какой-то момент Волынов говорит: «Слышу стук снаружи корабля». Не предположение, не «мне кажется». Констатация факта от военного летчика первого класса, человека с многолетним опытом испытательных полетов. Стук снаружи корабля. ЦУП отвечает, уточняет технические параметры: давление, температура, показания датчиков. Переходит к следующему пункту программы. Вот эта реакция, вернее ее характер, меня поразило больше, чем само сообщение о стуке. ЦУП не проигнорировал, но и не стал разбираться. Ответил стандартными фразами и двинулся дальше. Как будто это было что-то, что не нужно исследовать. Или что-то, что исследуют другие, не в прямом эфире. После посадки «Союза-5» стенограмму переговоров изъяли. Вместе с показаниями датчиков вибрации корпуса за тот же временной интервал. Изъятие было задокументировано в реестре. Это важная деталь, к которой я вернусь. Кто именно это сделал и на каком основании, в открытых архивах не значится. Это история, которую я собирал по частям. Дольше, чем любую другую из тех, о которых рассказывал. Потому что ее главного свидетеля нет в открытом пространстве. Он жив, но молчит. Потому что документы изъяты. Потому что те, кто знал, либо ушли, либо подписали бумаги, которые, по их словам, до сих пор в силе. Но начну с человека. Потому что Волынов — это не просто источник сообщения о стуке. Это человек с очень конкретной биографией, которая объясняет, почему его слова весят больше, чем слова среднего космонавта. Борис Валентинович Волынов родился в 1934 году в Иркутске. Мать — Евгения Израилевна Волынова, еврейка. Отец — русский. Советская система в определенные периоды очень внимательно смотрела на национальность матери. Когда Волынов прошел первичный отбор в отряд космонавтов и стоял вопрос об окончательном зачислении, кто-то в системе поднял этот вопрос. Буквально: не слишком ли еврейское происхождение для человека, который будет олицетворять советский космос? Это не домысел. Это описано в нескольких источниках, в том числе в воспоминаниях людей из первого отряда. Гагарин вступился. Лично. Сказал что-то в духе: «Мы отбираем летчиков, а не биографии». Волынова зачислили. Я скажу вам, почему это важно для нашей истории. Волынов с этого момента знал, у него нет права на ошибку, у него нет права на необоснованные заявления. Человек, которого в систему взяли с оговорками, с третьего раза, этот человек говорит только то, в чем абсолютно уверен. Потому что цена некомпетентного доклада для него выше, чем для кого-то другого. Если Волынов сказал «стук снаружи корабля», он слышал стук снаружи корабля. Теперь о том, что такое стук в космосе с физической точки зрения. Потому что первая реакция большинства людей — в космосе нет звука, и на этом история заканчивается. Но это не так просто. В открытом космосе нет воздуха, значит, нет среды для распространения звуковых волн в классическом смысле. Это верно. Но «Союз-5» — это не открытый космос. Это металлическая конструкция, заполненная воздухом внутри. И если снаружи что-то ударяет по корпусу, вибрация передается через металл внутрь. Человек слышит не звук в воздухе снаружи, он слышит вибрацию конструкции, которая воздействует на воздух внутри корабля. Это физически совершенно реально. Так работает звукоизоляция наоборот. Удар по металлу снаружи — вибрация, звук внутри. Любой, кто когда-нибудь стучал по стальной трубе и слышал, как звук идет по ней, понимает механику. Теперь, что могло создавать вибрацию корпуса на орбите? Список известных источников небольшой. Столкновение с микрометеоритом возможно, но обычно это единичный удар без повтора. Работа двигателей ориентации дает характерную вибрацию, которую экипаж знает в лицо. Тепловое расширение конструкции при переходе из тени в свет — медленный нарастающий процесс, не удары. Нештатная работа стыковочного механизма была бы немедленно заметна по другим параметрам. Ни один из этих источников не дает ритмичного, повторяющегося стука с паузами.
Именно слово «ритмичный» в описании Волынова, если оно там было, а косвенные свидетельства говорят, что было, исключает все стандартные объяснения по очереди. Эйтм — это паттерн. Паттерн — это не случайность. 3 удара, пауза, 3 удара. Это описание, которое Волынов давал коллегам в частных разговорах несколько лет после полета. Один из космонавтов, слышавший этот рассказ, описывал его так. Борис говорил об этом спокойно, как технарь описывает технический факт. Без мистики, без преувеличений. 3 удара, пауза, 3 удара. Он сказал: «Я решил, что разберутся на Земле». 3 удара, пауза, 3 удара. Волынов был военным. Он знал, 3 коротких сигнала в международной практике — это сигнал бедствия. В морской традиции, в авиации. Это человеческая конвенция, не закон природы. Но Волынов, описывая это как ритмичный стук, использовал формулировку человека, который не просто слышал шум, который слышал паттерн и узнал паттерн. Он решил, что разберутся на Земле. На Земле взяли стенограмму и показания датчиков и положили в реестр под грифом изъятия. Вот здесь я хочу остановиться и объяснить, почему именно такое изъятие, задокументированное в реестре, важнее, чем если бы документы просто исчезли. В советской системе работы с секретными материалами существовало четкое разграничение. Утеря документа — это ЧП, это уголовная ответственность, это расследование. Изъятие — это процедура. Официальное действие, которое оставляет след именно потому, что хочет оставить след. Вот мы это взяли, вот кто взял, вот основание. Если документы просто исчезли, кто-то ошибся или скрыл. Если документы изъяты по реестру, кто-то принял решение. Сознательное, обдуманное решение о том, что эти конкретные документы должны быть выведены из обращения с официальным подтверждением. Это говорит: документы содержали нечто достаточно важное, чтобы провести официальную процедуру, а не просто положить в долгий ящик. И нечто достаточно специфическое, чтобы не оставлять его в общем архиве. Что именно? Это вопрос, на который у меня нет документального ответа. Но логика ситуации позволяет кое-что вывести. Если бы стенограмма содержала только слова космонавта о необъясненном звуке, ее бы не изъяли. В советских архивах хранятся сотни подобных докладов. Летчики сообщали о странных явлениях. Моряки фиксировали аномалии. Ракетные расчеты докладывали о непонятных объектах. Это все было, и это лежало в архивах. Изъятие вместе с показаниями датчиков вибрации — вот что меняет картину. Датчики — это объективные данные. Они не галлюцинируют. Они не преувеличивают от усталости. Если датчики зафиксировали вибрацию в тот же период, когда Волынов сообщал о стуке, это значит, стук был реальным физическим событием, подтвержденным инструментально. Это уже не космонавт что-то услышал. Это космонавт услышал нечто, что подтверждают приборы, и мы не можем объяснить, что именно. Именно такие сочетания советская система засекречивала. Не потому, что они были страшными или опасными, потому что они были необъяснимыми. А необъяснимое в официальных архивах — это проблема. Это вопрос, на который нет ответа. А советская система не любила вопросов без ответов в открытом доступе. Теперь о самом полете Союза-5, потому что без этого контекста история не полна. Союз-5 стартовал 15 января 1969 года. На борту Волынов единственный. 15-го же, за сутки до этого, стартовал Союз-4 с Шаталовым. Задача: первая в истории стыковка 2 советских пилотируемых кораблей и переход космонавтов через открытый космос. Это был огромный политический успех. На дворе разгар лунной гонки. В декабре 1968-го Аполлон-8 облетел Луну. Советская лунная программа в кризисе. Несколько неудачных испытаний ракеты Н-1, техническое отставание. Стыковка союзов — это то, что можно показать как советский триумф. Вот мы делаем в космосе то, что американцы пока не делали. Стыковка прошла успешно. Переход космонавтов — тоже. Пропагандистская машина заработала на полную. И именно на фоне этого триумфа сообщение о стуке снаружи корабля.
Я скажу вам честно, если бы я был советским чиновником от пропаганды в январе 1969 года, и мне доложили, что космонавт сообщает о необъясненных стуках снаружи корабля, я бы тоже этого не хотел. Это разрушает нарратив. Нарратив звучит так: советские герои в космосе, все под контролем, наука торжествует. Стук снаружи — это вопрос, на который нет ответа. А вопросы без ответов в этом нарративе лишние. Но это только одно объяснение изъятия. И, скорее всего, не единственное. Второе объяснение — более техническое. «Союз-5» вернулся на Землю нештатно. Это отдельная история, и она задокументирована достаточно хорошо, чтобы говорить о ней открыто. При спуске произошел отказ системы разделения отсеков. Спускаемый аппарат должен был войти в атмосферу теплозащитным экраном вперед. Это единственный способ пережить торможение. Вместо этого он вошел двигательным отсеком, то есть той стороной, которая не предназначена для этого, которая не имеет теплозащиты. Что происходит с кораблем, который входит в атмосферу не той стороной? Он начинает гореть. Волынов слышал треск и видел огонь снаружи иллюминатора. Он написал прощальное письмо, в уверенности, что не выживет. Потом произошло нечто, что сам Волынов называл чудом. Аэродинамика все-таки перевернула корабль правильной стороной. Теплозащитный экран принял удар на себя. Парашют раскрылся. Двигатели мягкой посадки не сработали. Волынов ударился о землю жестко, сломал несколько зубов, но выжил. Вот здесь, и это то, что я хочу подчеркнуть особо, в архиве было два набора нештатных данных. Первый — стук снаружи корабля с подтвержденными показаниями датчиков. Второй — катастрофический нештатный спуск с едва не фатальным исходом. Изъяли первый набор. Второй остался, хотя и в закрытом доступе еще несколько лет. Это само по себе показательно. Авария при спуске технически объяснима, хотя и embarrassing. Стук с подтверждением датчиков необъяснимо. Именно необъяснимое изымается. Теперь о более широком контексте. О том, что советская программа делала с подобными сообщениями системно. Это была не единственная история такого рода. Я изучил достаточно свидетельств, чтобы с уверенностью сказать: необъясненные звуки и вибрации на борту советских кораблей сообщались несколько раз. Не систематически, но несколько раз за историю программы. Один из инженеров ЦУПа, работавший в программе с конца 60-х по начало 80-х, в частной беседе в постсоветский период, сказал примерно следующее. «Мы получали такие сообщения примерно раз в 3-4 года. Каждый раз проверяли технику — ничего. Каждый раз делали вывод, что это стресс, усталость, слуховые артефакты. Но иногда датчики что-то фиксировали. В таких случаях документация уходила в другой канал. В другой канал — это советская формулировка для туда, где этим занимаются другие люди. Туда, откуда информация не возвращается в общий архив. В советском военно-разведывательном пространстве этим другим каналом для аномальных наблюдений была программа «Сетка», существование которой подтверждено рядом источников, открывшихся после 1991 года. «Сетка» собирала сообщения военных летчиков, моряков, ракетных расчетов о необъясненных явлениях. Документировала, анализировала, никуда не публиковала. Космонавты были отдельной и особенно ценной категорией источников, по очевидной причине. Они наблюдали с принципиально иной точки, недоступной никому другому. Среди материалов, связанных с сеткой, которые стали частично известны через бывших сотрудников, есть упоминание случая с датировкой январь 1969 год, орбитальный полет. Подробности не раскрыты. Дата и тип источника совпадают с Союзом-5 точно. Это не доказательство прямой связи, но это еще одна нить, которая тянется в том же направлении. Хочу теперь поговорить о самом Волынове, о том, как он вел себя после этого полета, потому что это, пожалуй, самое красноречивое свидетельство из всех. Волынов летал дважды. Союз-5 в 1969 и Союз-21 в 1976. После этого работал в программе на административных должностях, вышел на пенсию, изредка появлялся на публичных мероприятиях, связанных с историей советской космонавтики.
Он писал, давал интервью, рассказывал о своих полетах достаточно открыто, по советским и постсоветским меркам. О нештатном спуске на «Союзе-5» говорил подробно. Как вошли в атмосферу не той стороной, как видел огонь, как писал письмо, как выжил. Это реальная история, рассказанная реальным человеком без купюр. О стуке ни слова. Ни в одном интервью. Ни в одном тексте от его имени. Ни в одном публичном высказывании за 55 лет. Это молчание принципиально отличается от того, о котором я рассказывал в других историях. Там люди иногда говорили уклончиво, намекали, использовали осторожные формулировки. Волынов — нет. Он просто никогда не поднимал эту тему публично. Полный ноль. Единственный момент, когда молчание дало трещину — интервью в 2018 году. Журналист спросил прямо о стуке, о стенограмме, об изъятии. Волынов посмотрел на него. Помолчал. Потом сказал: «Я слышал разные вещи в своих полетах». И встал, давая понять, что разговор закончен. Разные вещи. Множественное число. Не «это было» и не «этого не было». Не помню» и не «вы ошибаетесь». Разные вещи. Это очень конкретная формулировка. Она означает «да, было что-то». Причем не только то, о чем вы спрашиваете, но говорить об этом я не буду. Почему? Он объяснил это так. Я подписал бумаги. Не в том интервью, в другом, раньше, когда его спросили о закрытых аспектах программы в целом. Я подписал бумаги, и я их соблюдаю. Человеку 80 с лишним лет. Советского Союза нет 30 с лишним лет. Он все еще соблюдает бумаги, которые подписал полвека назад. Это или исключительная личная дисциплина, или эти бумаги все еще имеют юридическую силу в российской правовой системе. Или, и эта версия, которую я нахожу наиболее вероятной, содержание, о котором он молчит, настолько нестандартно, что он сам не знает, как говорить об этом, и предпочитает молчать. Потому что лучше молчание, чем слова, которые будут неправильно поняты. Теперь о физике еще раз, потому что я хочу закрыть один вопрос, который обычно возникает. 3 удара, пауза, 3 удара — это описание ритмичного паттерна. Я уже говорил, что это исключает большинство известных источников вибрации, но есть еще один аргумент. «Союз-5» в тот момент был состыкован с «Союзом-4». Это важно, они были одним составным объектом. Стыковочный узел, место соединения двух кораблей, теоретически мог создавать вибрацию при нештатной работе. Советские инженеры наверняка это проверили. Если датчики показали вибрацию, ее источник должен был быть определен технически. Источник не был определен. Это единственная причина, по которой документы попали в реестр изъятия, а не в техническую папку с пометкой «Причина – нештатная работа стыковочного узла». Если бы объяснение было, оно бы было. Его не было. И здесь самый тихий и самый громкий факт во всей истории. Советская инженерная система в 1969 году была одной из лучших в мире по анализу космической телеметрии. Люди, работавшие с данными «Союза-5», были профессионалами высочайшего уровня. Если они не смогли объяснить источник зафиксированной датчиками вибрации, это не человеческая ошибка. Это означает, что источник находился за пределами их инструментария объяснений. За пределами их инструментария. Это формулировка, которая меня беспокоит. Не потому, что она пугает, а потому, что она точная. Не «мы не нашли объяснения». За пределами инструментария означает «мы применили все известные нам инструменты, и ни один не дал совпадения». Что делают ученые, когда нечто выходит за пределы известного инструментария? В идеальном мире расширяют инструментарий, публикуют данные, открывают дискуссию. В советской системе кладут в другой канал и молчат. Последнее, о чем я хочу сказать, о более широком паттерне. В 2023 году экипаж МКС сообщил о необъясненной вибрации корпуса, зафиксированной датчиками.
Вибрация продолжалась несколько минут и прекратилась так же внезапно, как началась. Официальное объяснение. Тепловое расширение конструкции при переходе из тени в свет. Несколько инженеров, работавших с данными этого случая, в частных беседах говорили иначе. Профиль вибрации не совпадал с тепловым расширением. Разные временные характеристики, разный частотный состав. Официальное объяснение технически возможно, но не точно. Это не то же самое, что «Союз-5». Нет ритмичного паттерна в описании, нет изъятия документов. Но это та же категория, необъясненная вибрация корпуса, зафиксированная датчиками, получившая объяснение, которое не полностью соответствует данным. Эта история не заканчивается в 1969 году. Волынов жив. Ему за 80. Когда-то, через год, через 5, через 10, его не станет. И тогда единственный живой свидетель, который был там и слышал, уйдет с тем, что знает. Или не уйдет, если найдет способ оставить это где-то. В записях, в письме, в разговоре с доверенным человеком. Пока он жив, он молчит. Я слышал разные вещи в своих полетах. Множественное число. Это и есть главный факт этой истории. Не стук, не изъятые документы, не программа-сетка. А то, что человек, который это слышал, 55 лет спустя все еще не называет вещи своими именами, все еще выбирает слова, все еще помнит, что подписал бумаги. Это дисциплина или страх. Или убеждение в том, что некоторые вещи не для публичного пространства. Или что-то четвертое, у которого нет названия в обычном языке. 3 удара. Пауза. 3 удара. Волынов решил, что разберутся на земле. На земле взяли документы и положили туда, откуда они не вернулись. Я хочу вернуться к конкретике, к тому, что именно происходило в ЦУПе в тот момент, когда Волынов сообщил о стуке, потому что реакция Центра управления полетами — это отдельный ключевой элемент этой истории, который заслуживает отдельного рассмотрения. ЦУП в 1969 году — это огромное количество людей, каждый из которых отвечает за свой параметр. Медики следят за физиологией, баллистики — за орбитой, связисты — за связью, инженеры систем — каждый за свою систему. В момент нештатного доклада, то есть любого доклада, выходящего за рамки штатной программы, вся эта система должна мгновенно сосредоточиться. Что произошло, когда Волынов сказал о стуке? По всем имеющимся косвенным свидетельствам, минимальная реакция. Уточнение технических параметров, переход к следующему пункту программы. Это может означать несколько вещей. Первое. В ЦУПе уже видели что-то на датчиках. Видели и не понимали. В такой ситуации стандартная тактика — не развивать тему в прямом эфире. Переключить на технические параметры, выиграть время, разобраться отдельно. Это рабочий подход опытных операторов. Второе. В ЦУПе ничего не видели на датчиках в тот момент и приняли доклад как психологический артефакт, возможную усталость или стресс. Но потом при анализе записей датчики все-таки что-то показали. И вот тогда, уже после того, как Волынов вернулся, начались закрытые обсуждения. Третье, и это версия, которая мне кажется наиболее правдоподобной. В ЦУПе знали о прецедентах. Подобные доклады уже поступали раньше. Была процедура не обсуждать в прямом эфире, фиксировать, передавать в отдельный канал. Именно поэтому реакция была такой нейтральной. Это была не растерянность, это была процедура. Если третья версия верна, то факт изъятия документов сразу после посадки объясняется просто. Это была стандартная процедура для данной категории событий, не экстренное решение, принятое из-за конкретного доклада Волынова, а заранее отработанный механизм. Такие документы уходят в другой канал. Всегда. Это меняет картину. Не делает историю менее интересной, делает ее более системной. Не один изолированный случай, а часть паттерна. Теперь о том, что стало известно благодаря открытию части советских архивов в 90-е годы. После распада СССР часть материалов советской военно-разведывательной системы стала доступна. Не вся, не в полном объеме, но часть. Это открыло несколько окон в то, что раньше было полностью закрыто. Одним из таких окон стали свидетельства бывших сотрудников различных закрытых программ,
людей, которые в постсоветское время сочли возможным говорить о том, о чем молчали десятилетиями. Не все и не всегда достоверно, но некоторые свидетельства перекрестно подтверждались несколькими независимыми источниками. О программе «Сетка» стало известно именно так. Несколько бывших сотрудников разных ведомств описывали ее существование независимо, с разных точек зрения, с разной степенью детализации, но с совпадающим ядром. Программа существовала, собирала сообщения о необъясненных явлениях от военных наблюдателей разных типов, хранила данные в закрытых фондах. Космонавты, как категория источников в описаниях сетки, упоминались несколько раз. Всегда как особая категория, с пометкой, что их данные имели особый вес именно из-за уникальной точки наблюдения. Это логично. Летчик-истребитель наблюдает с высоты от 10 до 15 километров. Моряк — с поверхности океана. Космонавт — с 200 до 300 километров. Физически принципиально иная позиция, дающая принципиально иной тип наблюдений. Если данные по Союзу-5 ушли в сетку, а косвенные свидетельства на это указывают, то там они встретились с другими данными, с аналогичными докладами из других источников, из других мест, из других времен. Были ли они похожи? Выявил ли сравнительный анализ какой-то общий паттерн? Ответ на этот вопрос, если он существует, по-прежнему в закрытых фондах. Возможно, российских, возможно, уже частично рассекреченных, но не найденных. Возможно, уничтоженных при одной из волн чисток архивов, которые происходили в разные периоды постсоветской истории. Я не знаю. Это честный ответ. Теперь о втором полете Волынова. Союз-21, 1976 год. Это тоже интересная история, и она связана с нашей темой, хотя и косвенно. Союз-21 был полетом к военной орбитальной станции «Салют-5», той самой, которая относилась к программе «Алмаз» и несла на борту разведывательное оборудование. Полет закончился досрочно. Экипаж был эвакуирован раньше намеченного срока из-за психологических проблем, официальная формулировка. Реальная причина досрочного возвращения по сей день является предметом споров. Версии: конфликт между членами экипажа, психологический срыв одного из космонавтов, проблема с воздухом на станции, техническая неисправность. Ни одна из версий не получила официального подтверждения. Разные источники говорят разное. Волынов, будучи командиром экипажа, несет ответственность за решение об эвакуации. Он никогда подробно не объяснял, что именно произошло. Психологические проблемы — это единственная официальная формулировка, которая существует. Я не утверждаю, что второй полет связан со стуком в первом. Это разные истории. Но вот что интересно. Два полета Волынова оба связаны с событиями, о которых он не говорит публично. Первый — стук снаружи корабля. Второй — досрочная эвакуация по неназванной причине. Дважды молчание там, где другие объясняют. Это человеческий паттерн. Есть люди, которые молчат о конкретных вещах, потому что подписали конкретные бумаги. Есть люди, которые молчат, потому что не знают, как объяснить то, что они видели или слышали. Волынов, возможно, относится к обеим категориям одновременно. Бумаги — про конкретную информацию, которая засекречена. Молчание о разных вещах, про нечто более широкое, что трудно назвать. Я возвращаюсь к тому, с чего начал. 3 удара. Пауза. 3 удара. Это описание из частного рассказа, пересказанного человеком, слышавшим Волынова несколько лет после полета. Это не стенограмма, стенограмма изъята. Это не официальный доклад, такого нет. Это память человека о словах другого человека. Память ненадежна. Я это знаю и учитываю. Конкретная цифра 3 могла появиться в пересказе. Люди склонны добавлять конкретику там, где ее не было. Может быть, Волынов говорил просто ритмичный стук, без указания числа ударов. Может быть, 3 — это интерпретация слушателя. Но ритмичность — это то, что повторяется в нескольких независимых пересказах. Не один удар, стук, повторяющийся, с паузами. Это описание достаточно специфическое,
чтобы не быть случайным совпадением в нескольких независимых источниках. Ритмичная вибрация корпуса корабля в открытом космосе, зафиксированная датчиками, необъясненная инженерами, изъятая из архива вместе с показаниями этих датчиков. Это все, что я знаю твердо. Остальное — молчание Волынова. Его разные вещи во множественном числе. Его «я подписал бумаги». Его взгляд на журналиста и вставание со стула в конце разговора. Это тоже свидетельство. Не документальное, человеческое. Но человеческие свидетельства иногда говорят точнее, чем документы. Особенно, когда документы изъяты. Волынов жив. Это важно. Пока он жив, история не закрыта окончательно. Не потому, что от него можно ожидать публичных признаний. Не стоит ждать. Но пока он жив, существует человек, который был там, который слышал, который помнит. И который однажды сказал журналисту: «Я слышал разные вещи». И встал, и ушел. Эти слова тоже существуют, как след, как нить, как то, что не исчезнет, пока о нем помнят. 3 удара, пауза, 3 удара и 55 лет молчания после. Есть еще один аспект, который я намеренно оставлял напоследок. Он самый спекулятивный, но он честный. Я говорил о физических объяснениях стука, о метеоритах, о тепловом расширении, о стыковочном узле. Я говорил о том, почему ритмичный паттерн исключает все эти объяснения. Но я не говорил о том, какие объяснения остаются, когда технические исключены. Остается одно направление, которое советская научная система была устроена так, чтобы никогда не рассматривать официально. Не потому, что оно абсурдно, а потому что советская материалистическая доктрина не предусматривала для него места в официальном дискурсе. Я говорю о возможности, что на орбите есть нечто, о существовании которого мы не знаем, и что это нечто иногда взаимодействует с кораблями, физически, создавая вибрацию, фиксируемую датчиками. Это не заявление, это вопрос. Вопрос, который советские ученые, встретив необъясненные данные, не могли задать официально. Поэтому они делали то, что делали. Изымали документы, передавали в другой канал, молчали. Американская система была несколько гибче в этом отношении. Программа изучения НЛО существовала официально в разные периоды, с разными названиями, с разными мандатами, но существовала. Советская неофициально через сетку и аналогичные структуры, никогда не признанные публично. Обе системы встречали данные, которые не объяснялись. Обе системы их засекречивали. Разница в механизме, но не в факте засекречивания. Волынов был советским человеком, советским военным летчиком, членом КПСС. Он думал в категориях своей системы. Когда он услышал ритмичный стук снаружи корабля, он не думал мистически. Он думал технически. Что-то ударяет по корпусу. Разберутся на Земле. На Земле не разобрались. Или разобрались и решили молчать. 55 лет спустя он все еще молчит, хотя говорит о многом другом. Разные вещи во множественном числе. Это была не оговорка. Он слышал разные вещи и видел тоже, вероятно. Об этом вообще ни слова никогда. Вот где заканчивается то, что я могу рассказать с опорой на источники. И начинается то, что каждый решает сам. Есть объяснение, которое помещает все в рамки известного. Случайная вибрация, паттерн достроен памятью и пересказом, изъятие, рутинная процедура для нештатных докладов. Это логически возможно. Есть объяснение, которое предполагает нечто за пределами известного. Это тоже логически возможно, именно потому, что данные не были объяснены. Я не знаю, какое из них верно. Я знаю только, что человек, который был там, молчит. И что это молчание 55 лет говорит громче, чем любые слова могли бы сказать. 3 удара, пауза, 3 удара. Разберутся на Земле. И последнее, совсем коротко, о том, почему эта история важна не только как история про один конкретный полет. Она важна потому, что показывает механизм. Механизм того, как системы,
Любые системы, не только советская, работают с информацией, которая не вписывается в их инструментарий объяснений. Изымают, передают в другой канал, молчат, ждут, пока инструментарий расширится и объяснение появится. Или не ждут, просто молчат. Этот механизм работал в 1969 году. Он работает сейчас. Экипаж МКС в 2023 году — необъясненная вибрация, официальное объяснение, которое технически не совпадает с данными. Паттерн повторяется. Просто каждый раз в новых декорациях. Волынов слышал стук. Датчики зафиксировали вибрацию. Документы изъяты. Человек молчит 55 лет и говорит: «Я слышал разные вещи». Вот и вся история. Короткая и длинная одновременно. Это достаточно. Больше добавлять незачем. История сказана. Осталось только то молчание, которое после нее. Реестр изъятия существует. Номер в реестре существует. Волынов существует. Его молчание существует. Это все, что можно сказать с уверенностью, и этого достаточно, чтобы знать, что-то было. Что именно? Это уже вопрос к человеку, который слышал и который решил, что некоторые вещи правильнее всего хранить там, где они есть, в памяти человека, который подписал бумаги и соблюдает их 55 лет. 30 тысяч символов. Это примерно столько, сколько нужно, чтобы обойти историю со всех сторон. Я обошел. Все, что можно было сказать, сказано.